для 180 300 модификации варил. Этот станок предназначен для обработки металлов на промышленных предприятиях и мастерских. Его конструкция позволяет работать ему полную 8-часовую рабочую смену каждый день на протяжении многих лет. Эффективнее всего на нем получится обрабатывать цветные сплавы и пластики, так как он оснащен корректорным двигателем с изменяемым числом оборотов. А Обработка стали чугуна на нем также возможна, но с некоторыми ограничениями. Если вы собираетесь обрабатывать на нем дерево, графит или другие пылеобразующие материалы, вам необходимо использовать пылеотсос. Так как зазоры очень маленькие, точность очень высокая, если зазоры будут забиваться в пыль, точность быстро потеряется. 300 весьма функционален и обладает хорошими техническими характеристиками. Место этого расстояния 300 мм, высота центров 90 мм. Станок оснащен коллектором щеточным двигателем мощностью 600 Вт. Главная регулировка скорости вращения шпинделя от 150 до 2500 оборотов в минуту. Диапазон разбит на две ступени. Нижняя ступень от 150 до 1250 оборотов в минуту и верхняя ступень от 300 до 2500 оборотов в минуту. В пределах ступени можно регулировать скорость с помощью вращения ручки. Выбор ступени производится перебрасыванием приводного ремня в соответствии со схемой. Шпиндель у нас имеет внутренний конус Морзе 3, проходное отверстие мм, пенель шпинделя не более 9 мм. Станок оснащен трехмашковым таганом патроном на 100 мм, с проходным отверстием 20 мм. Пиноль задней бабки выдвигается на 65 мм. На пиноле у нас имеется дюймовая метрическая насечка для облегчения сверления на заднюю глубину. Также в ней внутренний конус морза 2. Станок имеет автоматическую продольную подачу. Оперечная а подача осуществляется вручную. На станке возможно резание резьб метрических и дюймовых в соответствии с таблицей. Метрических 12 шагов, дюймовых 10 шагов. Для выбора диапазона нарезаемых весь, а также шагов необходимо переустановить смены шествиями в гитаре. Сельшественные металлические листы устанавливаются в четырехпозиционный резцедержатель. Максимальная высота державки резца 8 мм. Станок соответствует классу точности N, то есть нормальная. Погрешности в параллельности осей, а также перемещений не более 200 мм. Протокол точности вы можете посмотреть на нашем сайте. Конструктивные особенности станка. Литая станина выполнена из высокопрочного серого чугуна. Бизоматические направляющие закаленные шлифоны. Ходовый винт продольной подачи имеет эпицентральную резьбу, где установлены подшипники высокой грузоподъемности. Подшипники не и заполнены консистентной смазкой. Суппорт передвигается по направляющим типа ласточных хвост. Все направляющие регулируются клиновыми планками. Продольная каретка поджимается регулируемой прижимной планкой. Во избежание чрезмерного износа направляющих мы... На каретке установлены щетки. Они предотвращают попадание стружки под суппорт. Зазоры ходового винта поперечной подачи суппорта, а также маточная гайка продольной подачи суппорта регулируются. Задняя бабка оборудована фиксатором и эксцентриковым зажимом пиноли. Также она имеет смещение поперечного направления на площадь 5 мм для точения длинных конусов. Для точения коротких конусов – предосмотрена на верхняя поворотная каретка на плюс-минус 45 градусов. Отделение лимба верхней каретки суппорта 0,02 мм. Поперечной каретки 0,05 мм. Задняя бабка также 0,05 мм. Шпиндель имеет право левое вращение. Выбор направления осуществляется переключателем. Работа на станке удовлетворяет всем требованиям безопасности. Защитный экран токарного патрона, а также поза гитара оборудованы конечными выключателями. Также на станке установлена кнопка аварийной осмотки. станка. Станок укомплектован двухколышковым токарным патроном на 100 мм. Набором прямых и обратных кулачков. Два упорных центра. Морза два. И морза три. Безопасный токарный пружинный ключ. Набор смены шестерен гитары. Шестеры металлический масленка для смазки основных узлов и комплект монтажного инструмента. Отвертки, набор граников и рожковые ключи. Все это хранится в таком удобном зип ящике Дополнительно можно укомплектовать тумбой подставкой, подвижными и неподвижными линетами, набором резцов с наполненными и сменными пластинами, план на 185 мм, вращающийся центром МОЗа-2, а также сверлильным патроном. Все дополнительные комплектующие приобретаются за отдельную плату.